Да еще отъезжает дерево. Сейчас упадет. Пойдет. А что так мокро? Я открыл. Лучше не надо. Двери лучше не открывать. А то потом в машине Страшно? будет. Очки. Ну мы и в дочь попали. Ой, такого я еще никогда не видела. Ой, Буря? Льет, как из ведра.
шибанах так все испорчено. В шибанах такой ливень прошел, не узнаваем вообще. В шибанах такой гигантский ливень прошел. И у меня нас не поняла. Ой. Купите Маше